Погнали. Ну, вы комментируете, что мы наловили сегодня свежие ставриды вот, в разных частях Черноморского побережья. Получили до этого рецепт приготовления свежей рыбы посредством заливания ее, там, филе чем, лимончиком, да? Подожди, мы сначала перчим ее. Лимон, перец. Ты давай рассказывай, у тебя хорошо получается. Там ингредиенты следующие. Филе ставриды свежевыловленное, вот только что было поймано. Перец, соль, немножечко маслица. Мне кажется, тебя застреет. В Ютубе, но повар вам не показывает, откуда он брал свою еду. У нас все очень прозрачно и все по-честному, все свежее. Все это можно вот приготовить своими руками на лодке, даже не обязательно жарить. Сейчас оно все так вот, я не знаю, как это называется у поваров, замаринуется, наверное. И после этого, через какое-то время это можно будет употребить. Дальше мы обещаем вам еще одно видео через 2 часа, что все живы, здоровы, и мы пришли в порт Новороссийск. Поскольку сейчас мы стоим возле входа в бухту Геленджика. И город Из Новороссийска пришлось сегодня оперативно скрыться. Там был шторм, волна, ветер, дождь. Арсений перепугался сырой. Я вылез оттуда, делал их спасательные жилеты. Довез их, укрыл. У нас было здравое звено в нашей команде. Они пили и боялись всю дорогу. Если бы не я, черт побери, неизвестно, чем бы все это закончилось. Фоточку самого сыкливого мы вставим, вы его увидите. Так, ну вот посмотрите, это вторая половина дня, нам предстоит вернуться в Новороссийск с нашим суперловом. Новороссийск уже виден. До этого там Я поймал опять хищную рыбу, смотри, вот она. самая хищная. Вот самая хищная рыба Черного моря, которая ломает крючки просто силой мысли. Хамса, да? Да-да. Я поймал сегодня 3 хамсы, 1 хамсу поймал Арсений. Но зато у Арсения сегодня целая семья ставили. Все по-грузински говорили, по-абхазски. О, кто-то лимон выбросил запах. Кто это сделал? Не будем об этом. Кто выбросил лимон запах? Лимон это не пластик. Его съедят рыбу, может рыба не хватает витамина С, поэтому мы об этом позаботились и выкинули лимон. Не хватает, она не ловится. А потом по телеканалу РЕН-ТВ показывают о новых всяких видах. Мутирующих. Да, которые с головой людей проглатывают под лимончик. Вот происходит пополнение рыбных запасов непосредственно. Вот Перед рыба в лимонно-масляном соке меняет цвет. И, кстати, еще один приятный плюс – отсутствует запах, который у всех может отталкивать. Ну, в готовом блюде отсутствует запах. Ну, сейчас очень ароматно пахнет лимоном. Еще добавляем перца. Арсений, не береги пахнет. Нормально. Там лимон, масло. Масло кукурузное, что заметить. Надо было оливковое, да? Надо было оливковое. Кукурузное тоже пойдет. В общем, это. Где вино, давайте наливать, доставать огурцы, помидоры. Ты, может, соли добавишь? То соли там, мне кажется, больше, чем достаточно. Ладно, я сейчас сниму пробу. Подожди, она мне нужно постоять чуть-чуть. Я тебе Слушай. умоляю. Я пока ее резала уже, Смотри, как наелась. ловится рыба, смотри. Клюет спиной. Ну, что скажешь? Великолепно. Отлично. Вообще такая беспонтовая. Не повторяйте за нами. Дима уже готовил у нас.